как объяснить, что его не пустила страна? Он мог бы родить. Нет, мы просили его выпустить. Они говорят, надо нотариальная доверенность, документы, езжайте в Адлер, получайте. А темнеет же. И уже, да, расстроился. Я говорю, Бог так решил. Значит, в другой день ты еще больше увидишь, еще больше узнаешь. Запомнишь. Ты сама знаешь, куда ехать. Да. А если российская, если я со своими номерами поеду, не будет проблем? Там у нас такой Денис есть, там уже и не хочется. Дай Бог. Как звать? Анастасия, Настя. Да. Спасибо. Дай Бог, чтобы у вас все было хорошо, здорово.